Продолжаем разгадывать загадки аллегории благоразумия Тициана. И сейчас поймем, что же символизируют головы животных на его тройном портрете. О лицах мы говорили в предыдущем Reels. Голова волка уничтожает память, стирая воспоминания прошлого. Голова льва может заставить забыться в настоящем, утонув в иллюзорном ощущении силы. Голова собаки – это будущее, которое рискует наполниться глупыми мечтами. У всего есть своя оборотная сторона. И нужно помнить, что любая добродетель может стать пороком.